Ладно, пойду, я холодно, приходи. Подзатопил печечку. Сырая еще. Камин горит. Здесь еще одна печка будет. Вот. Стоит тут котел в топке. Там железный. А вот он работает. Не подключен. Ну, пар идет. И пар горячий. Когда котел проверяли, воду наливали туда, она там осталась. Закладочку вообще маленькую сделал, просто из сосновых досок. Малепусенькую. Печка сырая еще. Вот пошел работать котел. То есть, в принципе, от небольшой закладочки, когда котел стоит в топке, он уже работает. Парует. Вот так вот. Равномерное горение вообще. Горит очень красиво. Ровно. Горение хорошее. Стекло, не знаю, вроде пока еще видно. Закоптится, не закоптится, будет понятно потом. Вот. Печка еще тоже не доделана, вторая. Отопительно-варочная. Надо дверки все позагерметизировать. В общем, потом начинать испытывать. Пока испытываем только камин. И вот эта отопительная печь, которая будет гонять теплые полы вот в этой вот беседочке. Тили-тили, трали-вали. Это мы не проходили, это нам не задавали. Парам-пам-пам. Парам-пам-пам.